Вторая версия знаменитых наушников с полупрозрачным дизайном, который имеет активное шумоподавление до 40 дБ с персонализированным режимом прозрачности, мультипоинт до 2 устройств, беспроводная зарядка бокса, удобное управление сжатием ножки наушников, время автономной работы с боксом до 36 часов, водонепроницаемость класса IP54 у наушников. Это все нас ожидает в наушниках под названием Nothing Ear 2, со слов производителя. Но все ли так радужно, я сейчас вам расскажу. Распаковка. Поставляется данная модель в практически такой же упаковке по габаритам, как и первая версия, но внешне она отличается. Распаковывать данную модель, разумеется, одно удовольствие. Пакинг отличный, в комплекте мы имеем краткое руководство, документацию, бокс, сами наушники, тканевый кабель для зарядки с Type-C на Type-C и комплект силиконовых амбушюр. Вес одного наушника 4,5 грамма, вес бокса 51,8 грамма, а его габариты 55 мм на 55 на 21,9 мм. Размеры наушников 29,4 на 20 на 19 мм. Звуковод овальной формы с выступом для удержания амбушюр и металлической сеточкой. Его размер 6,6 на 4,7 на 3,5 мм. Если сравнивать бокс с IE1, то он слегка меньше, а также края стали более грубые. Убрались некоторые прозрачные части бокса, а наушники плюс-минус такие же. 7 обзоров в неделю выгружаю, ежемесячно разыгрываю 5 Mi Band в 7 серии за лайк, подписку и комментарий к любому видео. Не забудьте подписаться на телеграм-канал Скидок, взаимопомощи и мой личный телеграм-канал. Поставить лайк этому ролику и написать в комментах, что бы вы еще хотели увидеть на обзор. Все розыгрыши 30 числа каждого месяца на стриме. Перейдем же к наушникам. В продаже есть только единственная белая расцветка. Может быть, в скором времени будет еще и черная, но это как минимум странно, что ее пока нет. По дизайну ничего нового, тот же полупрозрачный бокс и такие же полупрозрачные наушники. Зарядный бокс изготовлен из глянцевого пластика, лишь некоторая часть выполнена из белого пластика, но уже без текстуры, как в IE1. Корпус не марки, но, как мы уже выяснили, на нем появляются царапины моментально. Вы только посмотрите, как убился бокс IE2 за короткий промежуток времени. В кармане не мешается, что хорошо. Бокс не из скользких, и для того, чтобы было удобно его держать, есть выемка под большой палец, которая также прижимает ножки наушников для более надежной фиксации их в боксе. В принципе, как в первой версии. На корпусе расположили разъем USB Type-C, кнопку сопряжения, которая приятно нажимается и издает глуховатый щелчок. Крепление крышки металлическое, за что плюс, но люфт у крышки есть. Открыть одной рукой можно. Из-за того, что бокс стал более квадратным, открыть его одной рукой стало проще. Крышка в открытом состоянии фиксируется, что хорошо. Хлопок при закрытии бокса звонкий. Внутри расположили два горизонтальных места под наушники с двумя контактами для зарядки в каждом. Помимо этого есть еще LED-индикатор, надпись IE Case, маркировка красным и белым кружком для обозначения места под правые и левые наушники. Наушники в боксе не гуляют. Чтобы вытряхнуть, нужно постараться, магниты хорошие. Переходим к наушникам. Сразу отмечу, что у меня один наушник не работает. Точнее, он работал, потом вырубился. Да, он откликается на нажатие и в целом подает какие-то признаки жизни, но не больше. Реанимировать его не получилось ни морозилкой, ни попыткой подключить к Windows устройствам, как помогало с IE1, что вообще не радует. Но что имеем, то имеем. Посадка такая же хорошая. Уши не устают при прослушивании музыки длительном. Если потрясти головой, они не вылетают. Пассивная шумоизоляция неплохая. Сидят наушники в ушах довольно плотно, лично у меня. На корпусе расположили по 3 микрофона на каждом наушнике с технологией Clear Voice. Датчики автопаузы, контакты для зарядки и область сжатия на ножках для управления. К слову, в IE1 управление было реализовано тапами. Из команд на борту для управления: плей-паузы, переключение треков, сброс, ответ вызова, вызов голосового помощника, переключение между режимом активного шумоподавления и режимом прозрачности и регулировка громкости. На сжатие наушники откликаются отлично, полноценно настроить команды можно в приложении. Круто, что можно использовать все представленные команды, но отмечу, что одиночное сжатие переназначить нельзя. На него зашита плей-пауза и ответ сброс вызова. Нажатия сопровождаются приятными щелчками, а переключение режимов качественными системными звуками. Летим дальше. Наушники оснащены динамическими драйверами на 11,6 мм с диафрагмой из графена и полууретана. Стандартно. Имеется сертификация Harris Audio для передачи звука частотой 24 килобита 192 кГц. Активное шумоподавление до 40 дБ на борту с 5 режимами работы, такими как высокое, среднее, низкое, адаптивное и персонализированное. Все режимы настроены хорошо, но вот персонализированные, как по мне, отрабатывают не столь корректно, как и адаптивный режим. В целом о работе ANC могу сказать, что оно хорошее, посторонние шумы глушатся неплохо, режим прозрачности также есть, и он не раздражительный. Использовать наушники во время диалога с кем-то, не снимая их, удобно. Что ANC, что режим прозрачности
могут работать с одним наушником. Заряд наушников в шторке отображается, по одному наушники работают. Автоматически подключаются после открытия крышки бокса. Мультипоинт до 2 устройств на борту. Датчики автопаузы отрабатывают очень хорошо. IE 2 поддерживают технологию Google Fast Pair и Microsoft Swift. Емкость аккумулятора бокса 480 мАч. Полный цикл зарядки занимает 1 час 25 минут. Беспроводная зарядка есть, стандарты Qi до 2,5 Вт. Наушники от бокса можно перезарядить полных 4 раза. Емкость аккумулятора одного наушника 33 мАч. Полный цикл зарядки занял 1 час. Отыграли они без активированного активного шумодава 5 часов 47 минут. С активированным активным шумодавом не больше 4 часов 30 минут они отработают. Водонепроницаемость наушников класса IP54 у бокса IP55. Я искупал только наушники, но вам я однозначно не советую подобным заниматься. И опять же, я искупал их только после того, как у меня один из них вырубился. Для удобного использования нужно установить приложение, которое доступно на Android и на iOS системах. Выглядит все стильно, интерфейс удобный. Ничего не поменялось. На главном экране можно увидеть заряд наушников в процентах, но вот заряд бокса у меня почему-то не отображается. Далее вкладка с настройками ANC и режимом прозрачности. Вдобавок есть эквалайзер с 4 предустановками звучания, очень скромный кастомный эквалайзер, а также персонализированный звуковой профиль. Как по мне, нормально настроены только 4 предустановки звучания, все остальные функции для подгона звука бесполезны. В приложении можно настроить сжатие, включить-выключить обнаружение в ухе, персонализированное шумоподавление, режим с низкой задержкой, включение-выключение аудиокодека высокого разрешения LHDC версии 5.0, который у меня не включается в паре с OnePlus, а вот в паре со смартфоном от Xiaomi включается почему-то. К слову, на борту из кодеков также есть AAC и SBC. Но отмечу, что кодек LHDC и функция двойного подключения могут работать одновременно, и это действительно круто. Первый раз я, по-моему, встречаю такое. Можете написать, у каких наушников вы это еще видели. Далее есть двойное подключение, определение подходящего размера амбушюр, поиск наушников и обновление прошивки, которое я не могу установить, так как один из наушников словил рассинхрон. Работать-то он работает и заряжается. Bluetooth версии 5.3 через 2 стены не отваливались, и фризов я не наблюдал. Задержка с включенным режимом низкой задержки при просмотре видео на YouTube и в играх незаметна. Смотреть фильмы, ролики, играть в игры и так далее довольно комфортно. Примеры вы сейчас увидите на экране. Микрофоны, как по мне, отрабатывают хорошо, но в то же время в IE 1 голос передается качественнее, чем в IE 2. Сказать, что микрофоны топовые, я не могу, так как в шумной обстановке они показали себя так же, как и большинство других ТВС-наушников этой ценовой категории. Примеры вы сейчас услышите. Пример работы микрофонов наушников Nothing Ear 2. Был у них момент слабости, когда они начали продавать эти уши за адекватные деньги. Он быстро закончился, но не об этом сейчас рассказ. Рассказ про то, насколько хорошо отрабатывают микрофоны. Вы можете это дело оценить, услышать. Не идеальные условия для съемки, плюс работает кондиционер очень громко. И сейчас вы услышите, как то же самое отрабатывают микрофоны родные у iPhone, а не у ушей. И вот так, без использования наушников, вы сможете записывать аудио с тех же микрофонов iPhone, которые, кстати, эталонными я не считаю, но вот чтобы вы сравнили. Звучание. Запаса громкости достаточно. Я прослушивал музыку на громкости не более чем на 65%. Низкие частоты и середины звучат хорошо. Бас плотный и средний бас в наличии, но, как по мне, звучания не хватает сбалансированности и качества передачи высоких частот. В отличие от IE 1, данная пара звучит заметно лучше, но в то же время просто хороший звук, который подойдет для современной музыки, и все. Из минусов лично у меня не работает левый наушник, только одна белая расцветка и просто космическая цена, которую они иногда делают более-менее адекватной, но точно невыгодной. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео, прослезиться, не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок взаимопомощи и мой личный телеграм-канал. В скидках даже эту модель я иногда скидывал за довольно адекватные деньги, но их довольно быстро раскупали. Хайп дороже качества. Напишите в комментах, что бы вы еще хотели увидеть
посмотреть на обзор. Беспроводным наушникам Nothing Ear 2 функциональности и звучанию да, а учитывая цену, однозначно нет. Если бы цена была в 3 раза ниже, я бы сказал по-другому. Это интересное продолжение линейки за просто нереальные деньги. Я не знаю, откуда берется ценообразование. Это примерно так же, как Xiaomi 13 начали продавать за 80, а теперь за 50 через месяц. Вот примерно та же история. Всем, кто оставит любой комментарий больше 5 слов, огромное спасибо. Знайте, вы помогаете проекту. За просмотр тоже отдельное спасибо. Добра и удачи вам, дорогие друзья.